Друзья, всем привет! Хотел поделиться с вами интересным наблюдением. Посмотрели сегодня с женой фильм «Повелитель ветра» о нашем великом путешественнике Федоре Конюхове. Рекомендую посмотреть его каждому, кто жаждет великих свершений. В фильме содержат ответы на очень многие вопросы с этим связанные. Кроме того, фильм вызывает бурю эмоций и много приятных впечатлений оставляет. В общем, очень рекомендую. И есть у нас еще очень хорошие новости. Мы с ребятами подготовили 5 треков. Сейчас их как раз таки обсуждаем. И в скором времени поставим эту работу на конвейер. Будем искать новые треки. Так что, друзья, ждите новых треков. Всем хорошего вечера, всем удачи. С вами Боря, Артмас.